Когда стучит любовь, но кто-то шепчет рядом и отвращает сердце от любви, остуживает кровь, с лукавым хищным взглядом нашептывает: для себя живи. И птицей хищной вдаль любви уносит семя, и сердце камнем остается так. Такое сердце жаль, над ним промчится время, без влаги и без света, просто мрак. Как быстро полюбил, так скоро и завяла любовь, что без корней в сухой земле. Она изо всех сил, прося, еще шептала: дай хоть глоток воды напиться мне. Но если в сердце нет живительной той влаги, что может к жизни вечной возродить, исчезнет ее цвет, как на листе бумаги, отвергнутый который и забыт. Вот слышен зов любви, но дел вокруг так много, закончить надо все и накопить. Превозмогли шумы властителя мирского, чтобы богатством голос заглушить. Заросший там весь дерн, любви пробиться сложно, бессмысленные старания при всем. И зарастет, как терн, все сердце в иглах острых, ни цвета, ни плода не будет в нем. В объятиях сердца вдруг любовь остановилась. В том сердце было мягко и тепло. От нежных его рук любовью коренилась, где деревом с плодами возросло. Вокруг него всегда был свет небесный, Божий. Оно открыто было для других. Где добрая среда, там и любовь жить может, а эта почва — сердце у святых.